Ну, вопрос, да. Можем, конечно, это сделать, но это не нужно. Заказчик хочет. Так все понятно, в принципе, все работает. Понятно, если мы сейчас откроем, у нас окно находится на уровне топливника, соответственно, будет немножечко лучше. Словом, понятно, что дым идет туда, куда ему нужно идти. С трубой-то никаких вопросов-то у меня и нет. У меня их и не было, этих вопросов. Судя по тому, что я увидел по фотографии, вопросов у меня не было. Единственное, у меня вопросы сразу появились по поводу трубы. То, что труба у нас поставлена, у нас есть одноконтурная труба, и, соответственно, она закреплена здесь почему-то этими вот делами, почему-то на саморезы. Почему так происходит, я, конечно, не знаю, кто так монтирует. И почему трубы монтируют именно наоборот, кверху ногами. Кто такой умный так сделал, интересно. Кстати, видно по элементу тройник, что именно тройник, элемент стоит сборка по конденсату, а ниже уже труба собрана по дыму. Вот, и верхний участок трубы тоже собран по дыму. То есть каким-то таким образом у нас трубы здесь собраны. Ну и, соответственно, заглушка, вот эта вот ревизионная, она, вероятно, не подходила по размеру. Ну и монтажники вот так вот ее надрезали, для того, чтобы она туда входила, вот в это вот отверстие, в которое оно первоначально входить не хотело. Такой вот каминчик мы здесь имеем, брунер, ну и, соответственно, надо его привести в нормальное состояние, соответственно, саму трубу. Что касается тяги, даже при закрытом окне топка работает при открытом стекле. Соответственно, то, что сделали приточную вентиляцию сюда, вернее, приточную на горение, это тоже хорошо. И то, что она вот в этом пластиковом коробе, то есть пока она проходит по помещению, незначительно, но будет чуть-чуть нагреваться. И при закрытой дверце топливник будет гореть нормально, хорошо работать. Значит, что должно быть в качестве защиты и короба теплоизоляционного, который идет для каминов? Материал называется либо суперизол, либо силка. Всю информацию я вам скину. Да. Посмотрите примеры работ, как из этого материала выполняется короб. Да. Ну, чтобы вы понимали, там метр квадратный стоит в районе 5-600 в рублях. Ну, вот. Делается это в 2 слоя до того места, где, собственно, дымоход входит в дымовую трубу, до места подключения. Можно это сократить, я имею в виду площадь, где монтируется короб в 2 слоя, это сделать вот именно по трубе, наклон на участок, все равно остальную часть все равно придется делать, и метраж получится тот же самый. Дешевле финальный результат, тем выше вероятность. Я делаю так, как предполагает это завод-изготовитель этого материала. Да. Предварительная оценка очень грубо на основании опыта есть уже вот. Стоимость проекта, включая... Я вам сегодня, я от вас сейчас еду домой, доеду до дома, вместе с вашим проектом еще один, и я сегодня, то есть это скину вам. Я скину вам внутреннюю часть короба, тот, который нужно будет сделать до плитки. Да. Демонтаж, монтаж трубы. Да. Вот это будет в перечне. Пеноплекс, и дальше это же уже кровля. Да. Все, дальше у нас вход уже в саму дымовую шахту. Это место тоже заделано. Ну, 392, там, 392. Так, здесь у нас 410. Диаметр 250.
Здесь все понятно. Так, здесь 4300 пускай, и плюс пирог, и плюс труба еще выходит, и нам еще нужна головок. Там еще 1,5 метра трубы, потому что она внизу. Да, сейчас мне буквально 2 минутки.